Только здесь я чувствую, что она где-то рядом со мной. Мужчина обнаружил в Европе заброшенный шоурум, полный пыльных классических Porsche, которые не перемещались годами. Почти каждая машина была покрыта толстым слоем пыли и паутины. Гараж выглядит так, будто им все еще иногда пользуются, но когда он осмотрел его, то не было никаких следов недавней активности. Это было очень крутое место, надеюсь, когда-нибудь автомобили снова будут на ходу. Охотник за сокровищами из Франции нашел в лесу с помощью металлоискателя старинное серебряное кольцо. Его стоимость может быть довольно высокой. Алекс из США обнаружил на шоссе в обрыве BMW 440i. Чтобы посмотреть автомобиль, мужчине пришлось спуститься по канату. К сожалению, машина была разбита в результате аварии. Ребята из Великобритании отправились в Германию исследовать заброшенный дилерский центр Ford 80-х годов с новенькими моделями Sierra, Fiesta, Escort и Orion. Ребята узнали об автосалоне с фотографией в интернете, сделанных в 2010 году, и нашли его через Google карты. После съемок ребята узнали всю историю. Автосалон закрыли в середине 80-х, а оставшиеся нераспроданные автомобили были сохранены семьей как дань памяти покойному владельцу. В городе Инчхон, Южная Корея, рабочий Пак Джей Джун нашел на свалке Судоквон 29 миллионов вон, закапывая отходы. Это чуть больше 20 тысяч долларов США. Пак является сотрудником субподрядчика Судоквон Landfill Sites Management Corporation, оператором полигона, и проработал в этой сфере более 30 лет. Часть денег была найдена разбросанной, но заметив два пакета, наполненных пачками купюр по 50 тысяч вон, Пак собрал деньги и сообщил об этом в полицию в соответствии с правилами. За честность Пак был награжден почетной грамотой. Используя чеки, обнаруженные вместе с деньгами, полицейский участок Инчхон Собу смог найти владельца денег. Пак заявил, что его долг сообщить об этом, выразив благодарность за комплименты со стороны полиции в интервью местным СМИ. Законопослушный гражданин. В 2025 году спасательным командам удалось найти и поднять из морских глубин британскую 56-метровую суперяхту Bayesian стоимостью 40 миллионов долларов, которая перевернулась и затонула 10 месяцев назад у берегов Сицилии во время сильного шторма.
Трагедия унесла жизни 7 человек, включая владельца яхты миллиардера Майка Линча и его 18-летнюю дочь Ханну, а также председатель правления Morgan Stanley Bank International Джонатан Блумер и его жена Джуди, шеф-повара Рикальдо Томас, адвокат из Нью-Йорка Крис Марвилла и его жена Нида. Все они задохнулись, когда пытались спастись, дыша в воздушных карманах судна, в которых через время закончился кислород. Жена Линча Анджела Бакарис, которая выжила в кораблекрушении, попыталась предупредить тех, кто находился под палубой корабля, но получила травмы, наступив на осколки стекла, и не смогла добраться до кают, поскольку они быстро наполнились водой. Среди пассажиров и членов экипажа яхты было 15 выживших. 3 членов экипажа, включая капитана Джеймса Катфилда, находятся под следствием по подозрению в непредумышленном убийстве по неосторожности и в причастности к кораблекрушению. Боб Тисон из Нидерландов вместе с девушкой отправились в Макао исследовать заброшенный 5-звездочный отель-казино. Вначале нас встречает застывший во времени автопарк, принадлежавший отелю-казино. Лимузин Хаммер, Роллс-Ройсы, Мерседесы, Порше, Ауди и много других шикарных автомобилей. Макао – специальный административный район Китая на юге страны, расположенный на противоположном от Гонконга берегу дельты Жемчужной реки. Отель-казино открылся в 1992 году с более чем 550 номерами. В 2016 году он был закрыт правительством из-за незаконной реконструкции, заблокированных путей эвакуации и нулевой пожарной безопасности. Также ходят слухи о насилии с применением огнестрельного оружия, незаконном обороте наркотиков, теневых владельцах и конфликтах между сотрудниками.
Сполдинге, графство Линкольншир, женщина, выгуливающая собаку, заметила плавающий в реке полиэтиленовый мешок с 60 тысячами фунтов стерлингов. Она передала их полиции. К сожалению, в этой истории, как и в предыдущей, доступно только одно фото находки. Полиция города Хайделберг, Германия, была ошеломлена, когда 29-летний мужчина вошел в участок с сокровищем в руках. Мужчина рассказал, что, убирая хлам из квартиры, он наткнулся на тайник с золотыми слитками и монетами. Находку оценили в 135 тысяч евро. В настоящее время ведется расследование, кому изначально принадлежали ценности. Если владелец будет найден, то согласно немецкому законодательству, люди, нашедшие до 500 евро, имеют право на 5% от найденной суммы в качестве вознаграждения. Если было найдено более 500 евро, нашедшему полагается 3% от суммы. Соответственно, мужчина может получить 4050 евро. Однако все деньги могут достаться ему, если первоначального владельца не удастся найти в течение 6 месяцев. В 2003 году в ходе военной операции на контрольно-пропускном пункте в Ираке американские солдаты нашли и изъяли около 1000 золотых слитков стоимостью 868 миллионов долларов. Фотографии военных с золотом стали вирусными, что привело к ложным заявлениям о том, что они его украли, но на самом деле золото было конфисковано и передано властям. Арест был частью официальной операции по уничтожению активов, связанных с режимом Саддама Хусейна. Нет никаких доказательств того, что солдаты оставили золото себе. Операция проводилась в соответствии с военным протоколом. Тем не менее, эти изображения породили многолетние слухи и теории заговора. А на этом все. Подписывайтесь на канал Взрыв Мозга. Интересное рядом. Пока.